Фантадивина умерла, Фантадивина умерла! Алессандро Мартинес в фильме... «Пещера золотой розы». Умерла дева-воительница! Умерла Фантадивина! В фильме снимались Урсула Андрес, Николас Роджерс, Марк де Йонге, Агата де ля Фонтен, Рикардо Сервенти Лонги, Оресте Гуиди, Гай Бульфери Бульферетти, Хорст Бухольц, Бригитта Нильсон. Автор сценария Джанни Ромоли. Оператор Романо Альбани. Композитор Амедео Минги. Режиссер Ламберто Балла. Смотри, Федор, ну иди сюда. Полюбуйся на плоды глупого упрямства Тарабаса. Он так и не понял, к чему привела эта безумная погоня за добром. Добро порождает лишь смерть и разрушение. Но теперь, когда Фантадивина покинула этот мир навсегда, его страшная ненависть ко мне вернет его на путь зла, для которого он был рожден. Нет. За что? За что вы ее умертвили? Федор, да как ты смеешь? В своем ли ты уме? Даркен, да вот царица тьма. Нет, она не умерла. Этого не может быть. Тебе-то что за дело до нее? Не знаю. Ничего не знаю. Не знаешь? Не знаю, от чего мне так больно. Не знаешь. Так я тебе объясню. Не помнишь, откуда ты пришел? Нет. Давно ли мне служишь? Всю жизнь, я думаю. Это тебе кажется. На самом деле всего несколько дней. Неужели ты не помнишь, кем был прежде? Нет. Хорошо. Сейчас увидишь. Нет, не надо зеркал. Я не хочу на себя смотреть. Да не бойся. Ты не увидишь своего уродства. Я покажу тебе, кем ты был раньше. Сейчас увидишь. Сейчас ты увидишь свое прежнее лицо. Вот оно, твое прошлое, Федор. Таким ты был. Как только увидишь свое истинное обличие, все тебе станет ясно. Память твоя прояснится. Вот, смотри. Таким ты был раньше, Федор. А такой? Ты сейчас, Ромуальдо, чудовище. По правде говоря, мне жаль, что твоей Фантадивины больше нет в живых. И она не может полюбоваться на свою великую любовь.
Ты стал уродом и останешься им на всю жизнь. Не может быть, чтобы Фантадивина умерла. Нет. Не отчаивайся, к чему слезы? Я могу и оживить ее. Но пусть меня попросит об этом Тарабас. А ты уговори его. Смотри, Тарабас, вот к чему привела твоя доброта. Этого ты хотел, когда решил начать новую жизнь. Нет. От твоих благих намерений одни беды и горе. Отрекись. Отрекись от доброты ради нее. Стань самим собой. А в награду упроси Даркина вернуть ее к жизни. Я на все готов, лишь бы она была жива. Нет, Тарабас, жертвы мне не нужны. Ты должен сам этого захотеть. Сначала оживи ее. А потом я выполню любое твое требование. Вы слышите? Он согласен. Воскресите ее. А если она пожелает остаться с Тарабасом? Ну и пусть. Лишь бы она была жива. Бедняга Ромуальдо. Ты так любишь ее, что готов без колебаний уступить другому. Тарабас любит ее не меньше. Он тоже готов на все, только бы ее спасти. Пошел вон! Устал я от твоих причитаний. Откуда в тебе такая сила? Откуда эта власть над всеми вокруг? Ты словно околдовал их всех. Где твой тайный магнит? В глазах или в сердце? Я повинуюсь тебе. Я снова стану повелителем зла. Поцелуй ее. Поцелуй ее. Вы хотите, чтобы Фантадивина жила, даже зная, что она будет мучиться? Ведь она теперь всю жизнь будет страдать от того, что по ее вине ты стал чудовищем изнутри, а ты снаружи. Ну, ладно. Будь по-вашему. Да, я своим поцелуем вернул тебя к жизни. Но не благодари меня. Благодари Тарабаса, это он тебя спас. Тарабас, какой ценой? Скажи, какой ценой? Какой ценой? Живи, любимая. Пусть хотя бы ты будешь счастлива. Отпусти меня, Федор. Ведь ты не такой, как Даркин. Нет, отсюда не сбежишь. Отсюда нет выхода, пойми. Неправда. Давай освободим Тарабаса и Парселя. И ты уйдешь с нами. Думаешь, Даркин позволит нам бежать? Только Тарабас может вернуть тебе свободу. Ну вот, теперь покажи, как выйти отсюда.
Ну, разумеется. А ты не надеешься, что Фонтадивино идет с тобой? Мне кажется, Тарабас, ты меня недооцениваешь. А по-твоему, я попросил ее воскресить, чтобы она осталась с тобой? Я увезу ее в свое царство, и она будет править вместе со мной. Ну да, так я тебе и поверил. Я дал тебе слово, и я сдержу его. А ты мне докажи. Делом докажи, что ты отрекся от добра и вновь готов творить зло. Хорошо, я докажу. Но как? Научи. Смотри. Пока ты должен только смотреть. Что это? Что это значит? Это тебе, милая. Возьми. Нет. Не бери. Это от Даркина. Если хочешь спасти своего Тарабаса, ты тоже должна принести жертву. Возьми, возьми. Возьми меч. Возьми, возьми его. Возьми меч. Не слушай их. Даркин их подослал. Они повторяют его слова. Не слушай, прошу тебя. Вот так не бойся. Ты же хочешь, чтобы чумной ветер навсегда исчез с лица земли, правда? Хочешь, чтобы черные демоны канули в небытие? Хочешь получить назад свой замок и вернуть замок малышу Парселю? Только скажи «да», Фонтадивино, и твое желание сбудется. Скажи «да», Фонтадивино. Да. Тогда сделай то, что от тебя требуется. А что? Что от меня требуется? Убей Федора! Убей его! Смелее! Порази его мечом! Убей этого урода! Принеси его в жертву ради вашей свободы! Убей его! Убей Федора! Правильно, убей меня, Фонтадивино! Убей! Убей меня! Убей его, убей. Убей его, конечно, убей. Убей меня. Мне эта жизнь ни к чему. А вы будете свободны и счастливы. Ну, чего же ты ждешь? Один взмах и дело с концом. Он же урод, злосчастный горбун. Дети всей земли только и ждут этого жеста. Убей его! Не думай обо мне, Фонтадивино. Закрой глаза. И ударь. Сделай вид, что это чудовище тебе приснилось. Это вы. Вы. Вы настоящее чудовище. Жизнь каждого человека – драгоценный дар. Чудовищами люди бывают только в душе. Изнутри, а не снаружи. Какая глупость! Сентиментальная дурочка. Думает, что все понимает в жизни. А на самом деле ничего. Это ты ничего не понял. Ты не сможешь сделать нас жестокими. Твои страдания напрасны. Сдавайся! И ты, глупец, Тарабас. Никак в толк не возьмешь, что чем дольше ты тянешь со своим превращением, тем страшнее будет доказательство, которого я потребую. Нет, на помощь! Отпустите меня! Отпустите, вам говорят? Нет, помогите! Руфус! Помоги, Руфус! Отпустите! Руфус! Прошу тебя, помоги!
Руфус! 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 Да, Фантадивина, к нам еще гости пожаловали. Любовь везде найдет лазейку, а не найдет, так я всегда готов ей помочь. Для тебя это развлечение, Даркин. Прекрати играть нашей жизнью. Или тебе мало, что ты всегда выходишь победителем? Уговори Тарабаса вернуться на путь зла. И я тут же закончу эти игры. Но ты же знаешь, что он этого не хочет. Я требую всего лишь небольшого доказательства. Пусть докажет, и вы все будете свободны. Я знаю. Ты загнал зло внутрь и не выпускаешь его. Но оно живет у тебя в душе. И вот ключ от темницы. Это оружие. А тебе? Надо только выбрать жертву. Нет! Нет! Отпустите! Тарабас, любимый, наконец-то я нашла тебя. Стой! Не приближайся. Ты хочешь меня убить? Да нет. Ты тут ни при чем. Ты не станешь его жертвой. Ты просто беззащитное сознание. Но я вижу, что твоя любовь не разбирает, где добро, а где зло. Ведь ты на все готова ради Тарабаса. Так или нет? На все, только прикажи. Нет, это было бы слишком просто. Мне нужна совсем невинная душа. К тому же, вкусившая страданий, мне нужен человек, заслуживающий жалости, например, вот этот. Нет, не трогай Руфуса. Чем он тебе не угодил? Ради бога, оставь его. Как ты можешь издеваться над несчастными? Неужели в твоем сердце нет ни капли жалости? Руфус. Бедный получеловек. А ведь он тоже влюблен. Как трогательно. Твоя беда в том, Фантадивина, что все тебя любят. Ты шагу не можешь ступить, чтобы в тебя не влюбился очередной безумец. А всякий, кто тебя любит, обречен страдать. Я бы на твоем месте постерегся обольщать мужчин. Что такое, бунтовать? Я твой повелитель. Ты должен повиноваться мне. Тебе никогда не вырваться из-под моей власти. Иди, убей ее. Убьешь Фантадивину, я сделаю тебя человеком, клянусь. Ну хорошо, я понял. Такое обещание не каждый поверит. Пожалуй, я дам тебе возможность убедиться. Нет, Анжелика, не надо, прошу тебя. Не давай ему кинжал. Я не хочу, чтобы ты меня возненавидел. Но правила игры придуманы не мной. Анжелика права. Пусть остается в стороне.
В эту игру будем играть лишь мы трое. Я, ты и Фантадивина. А Руфус, он только орудие. Ну вот. Теперь ты человек. Женщина сможет тебя полюбить. Убей ее. И никто. Никто, кроме присутствующих здесь, не будет знать о твоем необъяснимом поступке. Убей ее! Пойми, Руфус, что бы ты ни сделал, Даркин не оставит тебя в покое. Не слушай, Руфус. В тот раз она проявила великодушие только потому, что хотела спасти Тарабаса. Ты же не думаешь, что она в тебя влюбилась? Убей, Руфус, убей. Он лжет. Не верь ему. Это ложь. Нет, меня ты не убьешь. Я бессмертен. Устрани его, пока еще не поздно. Не надо, Руфус. Не слушай ее, Руфус, убей ее. У тебя нет выбора. Я тебе приказываю. Убей! Убей ее! Нет, Руфус, нет! Руфус, нет! Не прикасайся ко мне. Руки даны не только для того, чтобы убивать. Это ты сказала. Ты была добра ко мне. Я не жил как человек. Так хотя бы умру по-человечески. Я умираю. Нет, Руфус. Руфус. Ты этого добивался, Даркин? Ты творишь зло, разжигаешь в людях ненависть, а в ответ видишь любовь и добро. Да, он пожертвовал собой ради меня, но беду принесла ему не моя любовь, а твоя жестокость. Ты можешь нас пытать, убивать, лишать воли, но ты не сделаешь нас подобными себе, поэтому ты не сможешь одолеть нас. Зло никогда не побеждает. Фантадивина права. Теперь я уверен, что победа будет за нами. Ты можешь нас убить, но никакой магии не хватит, чтобы сломить нас. А это мы скоро увидим. Теперь уже последний раз. Считай это моим обещанием. Надо делать выбор. Либо я, либо ты. Тарабас! Тарабас, где ты? Фантадивина! Скорее, иди сюда. Федор, надо бежать отсюда. Это невозможно. Но я знаю, чем тебя утешить. Только быстрее, как бы Даркин нас не увидел. Ты вовсе не обязан мне помогать. Я не тебе помогаю. Я борюсь против Даркина ради себя самого. Поверь мне. Помогите! Направо! Она не слушается! Сворачивай направо! Тут деревья! На помощь! Да не так! Осторожней! На помощь! Ну что с тобой? Где ты? Говорила я, что это глупость летать на метле. Ничего не глупость. Метла летает превосходно.
Просто ты не умеешь ею управлять. Ты что, не видела, как я летаю на крыльях? Я была гордой орлицей. Была. Но теперь все в прошлом. Так что учись летать на метле. Метла не годится для полетов, это недостойно. По-моему, вполне достойно. Метла всегда под рукой, всюду пройдет и не занимает много места в доме. Метлой можно подметать пол или кому-нибудь башку проломить. Вот и надо использовать ее по назначению. Надеюсь, ты не собираешься подметать лес. Давай, садись, нам еще долго лететь. Поживей. Жду тебя. Я не сяду на нее больше. Уж лучше сожгу или разломаю на кусочки. Не дури. Садись без разговоров. Или ступай пешком. И пешком не пойду, мне туфли жалко. Не хочешь идти пешком? Надо было с уважением относиться к метле. Послушай, сестрица, когда-нибудь ты скажешь мне спасибо за то, что я спасла твою репутацию. Ведьмы верхом на метле. Это же надо было придумать такое. Такое изобретение никто не оценит. Сюда. Скорее. Скорее, скорее. Куда мы идем? Сейчас увидишь. Сюда, сюда. За мной. Шевелитесь, бегите к храму. Вот она, коллекция Даркина. Замки? Да, это замки, которые Даркин собрал по всему свету. Он их уменьшил и накрыл стеклянными колпаками. Скорее, Фантадивина, ищи свой. Пока нас не застукали. Помоги мне. Как же я тебе помогу? Я же не знаю, какой твой замок. И правда, извини, сама не пойму, почему так сказала. Мне кажется, я тебя давно знаю. Может, твои глаза... Не время думать обо мне. Ищи замок. Нас могут схватить. Быстрее. Да-да. Времени мало. Защищайся. Не отступай. Я тебя заставлю драться. Как же мне вызвать твою ненависть? Пойми, если ты хочешь добра, тебе надо меня уничтожить. В ловушку меня заманиваешь. Я же знаю, что ты все равно держишь верх. На сей раз я тебя не выпущу. Ты вернешься на путь зла. Разве убить тебя не добро? Нет, зло. Самое главное зло на свете. Самый страшный грех. Почему? Не мудрствуй, Тарабас. Защищайся. Иначе тебе не спасти Фантадивину. Так почему же убить тебя такой большой грех? Объясни, Даркиан. Поймешь, если одолеешь меня. Вот он, я нашла его, Федор. Это мой замок. Точно. Но может быть, он не настоящий? Может, это новая ловушка Даркина? Нет. Возьми это увеличительное стекло и погляди сквозь него. Там что-то движется. Или кто-то. И правда. Это же мои сестры. На балконе. Каролина, Катерина. Они тебя не слышат. Мне так кажется. Но они живы, они видят меня. Давай снимем колпак. Нет, это опасно. Стекло его защищает. Я не слышу, что они говорят. Забирай его с собой, но только вместе с колпаком. Я хочу поговорить с Ромуальдо. Ромуальдо, где ты? Любимый. Ромуальдо, покажись. Твой голос для них как гром небесный. А вдруг с ним что-то случилось? И с нами случится, если будем медлить. Положи замок в сумку и бежим. Надо снять заклятие Даркина. Это невозможно. Он ни за что не согласится. Посмотрим. Ну что, духу не хватает? Или меч для тебя слишком тяжел? Куда ты годишься без магии?
Неужели эта женщина лишила тебя последних сил? Зря стараешься, Даркин. Я ради тебя стараюсь. Ну, наступай, ударь меня. Смелее. Теперь я за тебя спокоен. Так-то лучше. Удар был отменный. Ты сам выпустил меч из рук. Подними его. Нет, в твоем ударе была вся сила юности. Я ведь уже стар, поэтому у тебя есть надежда одолеть меня. Хватит разговоров. Защищайся. У тебя не было бы ни единого шанса, будь я помоложе. Все равно я бы тебя победил. Нет. Если я покажу, каким был в твои годы, у тебя смелости не хватит замахнуться на меня. Это еще почему? Тебя бы раскаяние замучило насмерть. Я стал бы для тебя живым укором. Твоей вечной мукой. Я верну тебя на путь зла, чего бы мне это ни стоило. Так ты хочешь взглянуть, каким я был в молодости? В самом деле хочешь? Отвечай. Больше, чем когда-либо. Ну что ж, любуйся, но я тебя предупреждал. Поглядим, хватит ли у тебя духу убить меня. Путь свободен. Вернемся в темницу, пока стража не опомнилась. Нет, надо бежать. Только сначала найдем Парселя. Сейчас не время. Я сам его найду. Но вдвоем легче. У нас даже оружия нет. У меня есть. Мой камень всегда при мне. Хватайте пленницу! Пленница сбежала! Не лезь не в свое дело! Скорее! Бежим, у нас мало времени. Стойте, не с места вам говорят, а то хуже будет. Вы что, я же Федор, новый слуга Даркина. Вот, ключи, смотри. А почему нас не предупредили? Кто она такая? Рассказывай. Наша пленница, а я иду за остальными. Хозяин велел привести их к нему. А почему твоя пленница без оков? И почему с вами нет стражи? И почему меня не известили? И почему у нее волосы короткие? Что это? А почему бы тебе не помолчать? Любопытство до добра не доведет. Прости, подсолнух. И куда ты так спешишь? И почему ты запустила в меня камнем? И зачем Даркину понадобились пленники? А зачем ты всюду суешь свой нос? Отныне, кто подарит мне цветок, горько пожалеет об этом. Ну, хватит ли у тебя смелости убить меня? Хватит, не сомневайся. Даже если при этом я убью самого себя. Больше ты меня на свои уловки не поймаешь. Нет, на сей раз это не уловка. Что ты хочешь этим сказать? У зла только одно лицо? Все зло похоже на меня? Ты доверяешь только своим глазам. Неужели не догадываешься, от чего мы так похожи? Убей меня. И ты совершишь самое страшное из всех зол. Потому что, убив меня, ты убьешь и себя. Ну, что медлишь? Не трусь. Убей меня. Убей меня, убей. Докажи, что в тебе еще осталась былая гордость. Смелее. Нет, не убивай его. Не убивай своего отца. Пощади его.
Он мой отец? Да. Не может быть. Может. Да. Я твой отец. Ты убил того, кто произвел тебя на свет. И теперь тебе закрыт путь к добру. Теперь твое предназначение — вечное зло. Нет, он все решил за тебя. Ты был просто орудием его ненависти. Но я убил его, матушка. Я сам захотел его убить. Поэтому я тоже виновен. Нет, это не так. Когда ты родился, он решил, что его сын будет править миром, что его магии не будет равных на всей земле. И ты ему позволила. Зачем же, матушка? Я была слабее. Я не знала иного способа тебя защитить, кроме как вырастить злым и жестоким. Иначе он бы нас не пощадил. Я притворялась, что не люблю тебя. Ведь если бы ты узнал, что такое любовь, ты бы взбунтовался. Быть может, нам вместе удалось бы одолеть его. Нет. Он бы все равно победил. Надо же, семейная идиллия. Но пока вы тут нюни распускали, Даркин скрылся. Так он жив. Это был очередной трюк. Заканчивайте свои семейные воспоминания. Надо искать выход. Пока Даркин не вернулся. И хорошо бы прихватить с собой какое-нибудь оружие. Нет, это его меч, не трогай. Вулкан. Вулкан пробудился от гнева Даркина. Скорее надо бежать, пока тут все не рухнуло. Сперва я вызволю Фантадивину. Ну, а мы пошли. Слышала? Где Парсель? Помогите! Я здесь! Он в цветах, они его сожрут. Скорей, надо его спасать. Подожди. Постой, Фантадивина. Стойте! Отпустите его. Фантадивина, подожди. Мы вас не пропустим, не пропустим. Прошу тебя, помоги мне. Чем же я тебе помогу? Укуси их. Да не умею я кусаться, я только драться умею. Помогите, помогите. На помощь. Рви их, обрывай все. Ты что, никогда цветы не рвала? Признаться, не помню. Но сейчас нарву огромный букет. Фантадивина! Парсель, ты узнал меня. Помнишь, кто я? Когда в меня Даркин вселился, я понимал, чего он хочет. Но воспротивиться не мог. Скорее, бежи. Стойте не с места, иначе вам не жить. Молодцы, вы как раз вовремя. Я пришел за пленными, но мне устроили засаду. Если бы не вы, они бы сбежали. Предатель, урод! Тихо, молчи лучше. Федор, ты нам за все заплатишь. Молчать! Шагайте вперед. Отведем их к хозяину. От кого бежать надумали? Шевелитесь, живее.
Сюда, вперед. Где это мы? За мной. Нет, отпустите. Отпустите меня. Руки прочь. Где он? Не знаю. Я не хочу умирать, не повидавшись с ним. Ты не умрешь. Я буду защищаться до последнего. Спрячь. Сейчас не время. Ты все испортишь. Может, мой замок здесь? Не с места. Стойте. Даркин велел доставить мальчишку живым. Вот он. Я нашел мой замок. Смотрите, это он. Матушка, отец. Нет, не снимай колпак. Его нельзя открывать. Это защитное стекло. Мы разгадали твою хитрость. Скорее бежим. Ну, берегись, изменник. Стойте, никуда не денетесь. Сюда, скорее. Нам отсюда не выбраться. Вот они, сюда. Скорее, надо уходить. Сейчас все рухнет. Где Даркин? Я думал, что убил его, но ему удалось скрыться. Парсель, угадайки при тебе. Они показывают нам дорогу. Смотрите, они повернули вон туда. Будем держаться вместе. Наверное, выход в той стороне. Не бойтесь, это же статуя. Ступеньки куда-то ведут. Не иначе к выходу. Смотри, Парсель, они остановились. Может быть, что-то перепутали? Они не ошибаются, выход должен быть здесь. Наверное, ее можно открыть, но нужен рычаг. Здесь много щелей. Полезайте в мешок, теперь мы справимся. Попробуем копьями. Помогайте. Не выйдет, камень слишком твердый. А вдруг выход не здесь? Поднатужьтесь, а я поищу другую щель. Думаю, вот здесь можно пройти. Ты посмотри, кого я вижу, наша прелестная воительница. Вечно ты в беду попадаешь. Я спасаю людей от бед. Но не своими руками. Ты втягиваешь в это других, не спрашивая, нужно им это или нет. К примеру, меня. Скорей, а то вулкан поглотит вас. Надо поворачивать назад, скорее. Не надо. Эта пасть — единственный выход. Я знаю, как ее открыть. Ей нужны новые жертвы. Разве не так? Не подходите. Некрат. Кадрен. Дранек. Даркин. Даркин бросает людей в эту пасть, чтобы усмирить ярость вулкана. Но кому удается пройти сквозь эти три ряда зубов, тот выходит на свободу. Вот это клыки. Да, они очень остры. И каждый следующий ряд движется быстрее предыдущего. Но другого выхода отсюда нет. Надо попытаться, пока вулкан не разбушевался вовсю. Ну, поспешим. Но как? Нам через них не пробраться. Главное — сохранять хладнокровие и рассчитывать их ритм. Я первая попробую. Готово. Совсем не трудно. Парсель, давай, я тебе помогу. А вот и я. Теперь вы, принцесса Анжелика. Нет, постой. Рассчитаем ритм. Скорее. Федор.
Я слишком высокая, не пролезу. Скажи лучше, что струсила. Я струсила. А вот и еще. Ты первая. Нет, я пойду последней. Тарабас, теперь ты проходи. Оттуда подашь ей руку. Давай, Тарабас. Первый ряд самый медленный. Главное поймать момент. Нет, я найду другой выход. Скорее. Ну что, прошла? Не так уж и трудно. Надо пробираться через второй ряд. Бросаем. Давай. Скорей. Торопитесь. Сейчас. Давай, Парсель, прыгай. Вы что, и меня под крюки подставите? Они открываются всего на миг. Теперь я первый. Нет, не выйдет. Сгинешь ни за что, ни про что. Выход один, нужна какая-нибудь распорка. Правильно. Я останусь тут. Надо придержать первый ряд. Как же ты пройдешь? Неважно. Как только зубы остановятся, выпрыгивайте наружу и побыстрее. Нет, постой. Что ты задумала? У нас нет другого выхода, сынок. Их можно остановить только одним способом. Нет! Матушка, я не брошу тебя здесь. Ступай, сынок. Не упускай драгоценного времени. Ты должен идти. Я всегда тебя любила. Хотя и скрывала это. Нет, матушка. Нет. Я тебя не оставлю. Я читаю мысли Даркина. Слушайте. Мне видны судьбы каждого из вас. Ваши замки надо вернуть на место через 3 дня, не позже. Как только выйдете отсюда, они будут все время уменьшаться. Вам надо спешить, потому что на закате 3-го дня они исчезнут навсегда. Я вижу Даркина. Берегитесь. Он опять вселился в кого-то. Матушка. Тарабас, ей уже ничем не поможешь. Если мы не вырвемся отсюда, ее жертва будет напрасной. Где же наши кони? Странно, Златогривый не мог ускакать без меня. Смотри, мой замок стал еще меньше. И мой. А где солнце? Мы уже полдня потеряли. Осталось 2,5, надо идти. Пешком? Тебя никто не заставляет, а я поспешу. И я. Тарабас, подожди меня. Могли бы передохнуть хоть 2 минутки. Пешком в такую даль. Скорей. Попробуй, мне кажется, ты сможешь. Я чувствую жизнь внутри. Да, там люди. Я слышу биение их сердец. Но чары слишком сильны, их не одолеешь.
Я попробую их пересилить. Приказываю тебе вернуться на прежнее место. Приказываю тебе обрести прежнюю величину. Приказываю тебе вернуться к прежней величине. Приказываю тебе обрести прежние размеры. Приказываю тебе обрести прежнюю величину. Приказываю тебе. Приказываю. Обрести прежнюю величину. Магия Даркина сильнее моей. Что поделать? Не будем отчаиваться. Поздравляю! Блестящий образец колдовства. Я сделал, что мог. Давай еще попробую. Не надо, все равно не получится. Скоро солнце зайдет. Мы все устали. Давайте отдохнем хотя бы несколько часов. Нет, я пойду. Мой остров дальше твоих владений. К тому же я совсем не устал. Все равно наши дороги разойдутся рано или поздно. А как же мы одолеем Даркина? Без тебя, мой юный воин. Да, без меня вам будет трудно. Но я должен позаботиться о своем народе. Оставлю тебе на память мои угадайки. У меня на острове их сколько угодно. Спасибо. Я буду беречь их, как зеницу ока. Спасибо, Парсель. Ну ладно, я пойду. А то ты чего доброго заплачешь. Вам, женщинам, лишь бы слезы лить по любому поводу. Прощайте, друзья. Когда одержим победу над силами зла, мы обязательно встретимся, Парсель. Обещаю. Ты самая желанная гостья, Фантадивина. Приезжай в любое время. Только, пожалуйста, ни слова о любви. Не спится. Переживаешь, что разочаровал ее? Она никогда меня не полюбит. Полюбит. Непременно полюбит. Вот вернет свой замок. Увидит, что ее любимого там нет. Не понимаю. О чем ты? Ты же ничего не знаешь. Где тебе понять? Подожди. Ты знаешь то, что нам неведомо. Ты служил Даркину. Что ты скрыл от нас? Этого я никому не скажу. Не хочу, чтобы она знала. Чего же она не должна знать? Скажи, что будет, когда она вернет себе замок. Ромуальдо. Там нет. А что с ним сталось? Даркин убил его. Но перед смертью он меня попросил, если я когда-нибудь встречу Фантадивину, поручить ее тебе. Мне? Ромуальдо знал, что ты ее любишь. И где бы ни была сейчас его душа, я знаю, он хочет, чтобы ты оберегал ее. И чтобы всю жизнь был рядом с ней. И в конце концов, она тебя полюбит. Ромуальдо так сказал тебе? Слово в слово. Считай, что я говорю его устами. Люби ее, Тарабас.
Сделай ее счастливой. Теперь Рамуальдо навсегда для нее потерян. Даркин вселился в кого-то. Ну да, как же я сразу не догадалась. Селесия перед смертью хотела сказать, что он вселился в кого-то из нас. Но в кого? Укажите мне, в кого? Король Тагор велел доставить их живыми. Хватайте их. Не дайте им уйти. Руки прочь. Отпустите меня. Отпустите, вам говорят. Хватайте всех, кроме меня. Нет, стойте. Это мои друзья. Я принцесса Анжелика. Нет. Нет. Велено схватить и вас, принцесса. Отпустите женщин. Златогривый, ты перешел на сторону врага? А ты не перешла? Я такой же пленник, как и ты. Стой! Одна сбежала. Премного благодарна. Обойдусь без ваших колодок и цепей, а вам придется обойтись без меня. Прощайте, друзья. Куда она делась? Только что была здесь. Ладно, поехали. Молчи, дочь моя. Ты и твои друзья сгубили моего сыночка, моего любимого сыночка, незабвенного Руфуса. Мы не виноваты. Руфус по своей воле отдал за нас жизнь. В темницу их. А тебя я запру в твоих покоях и не выпущу ни под каким видом. Освободить тебя. Как же ты вышла из комнаты? У меня верные служанки. Сейчас я выведу коня и выпущу тебя через потайную калитку. А как же остальные? Не знаю. Если я выведу трех лошадей, это сразу заметят. Спасайся один. Я не могу бросить Фантадивину. Завтра последний день. На закате ее замок навсегда исчезнет. Забирай его и скачи в ее владение. Только спеши, пока тебя не хватились. Тебе тоже не спится? Разве тут уснешь, Федор? Нас заперли в этой темнице. А мой замок стал совсем крохотным. Думаю, мы бы все равно не успели. Мало ли что может приключиться в дороге. А если бы успели... Магия Тарабаса могла вновь не подействовать. Поэтому привыкай к мысли, что больше не увидишь Рамуальдо. Пока я жива, пока бьется мое сердце, я буду искать и драться за него. Я никогда не смирюсь с его потерей.
Как невелика любовь, она не может длиться вечно. Это всего лишь воспоминание. Прекрасное прошлое. Нет, Федор, это не прошлое. Я вижу. Я чувствую его. Как будто даже сейчас он где-то рядом. Это пока рано свежа. Но со временем ты его забудешь. Нет, Ромуальдо всегда будет со мной. Он будет жить в каждой моей улыбке, в каждом слове, в каждом жесте. Мы с ним одно целое. Мы вместе горюем и радуемся вместе. Мы не можем дышать друг без друга. Даже во сне он от меня не уходит. Ромуальдо такой сильный, такой добрый. Он ласковый, как ребенок, и пылкий, как мужчина. Когда он рядом, для меня нет ничего невозможного. Я слишком люблю его, чтобы потерять. Или забыть. Ты плачешь? Нет. Это ветер. В глаз что-то попало. Неправда. Я плачу, потому что и я когда-то любил. Да, Фантадивина? Я не всегда был уродом. У меня тоже было королевство. И тоже была большая любовь. А потом Даркин отнял все это. Теперь она ищет меня. Так же, как ты. Значит, найдет? Кого она найдет? Чудовище? Нет. Человека, которого любит. Да она меня и не узнает. Узнает по глазам. Нет. У меня и глаза уже не те. Боюсь, что горечь потери обернется не меньшей горечью, когда она меня увидит. Я не знаю, где она сейчас, что делает. Но мне было бы легче знать, что она счастлива с другим. С тем, кто любит ее, так, как я любил. Ты не имеешь права решать за нее. Она стала бы жить со мной во имя прошлого, а не во имя будущего. Нельзя же заставлять ее жить одними воспоминаниями. Нет, нет, это не так. Я бы никогда не смогла полюбить другого. А Тарабаса? Ты не смогла бы его полюбить? Нет, не смогла бы. Даже если Ромуальдо умер, я все равно осталась бы ему верна. Это правда? Ты его так любишь? Да. И это не одни воспоминания. Я живу надеждой на будущее. Как ты можешь спать, когда надо действовать? Выход у тебя под рукой. И какой же выход? Тарабас. Но его магия уже не так сильна. Его магия нисколько не слабее магии Даркина. Они действуют, она из-за тебя. По твоей милости он превратился в послушную овечку. Ты, и только ты можешь сделать его сильным таким, как прежде. Разбуди в нем зло. Пусть он снова станет жестоким, и силы к нему вернутся. Не говори глупостей. Никогда, ни за что я не пойду на это.
Я не стану ему вредить. Федор, проснись. Он не проснется. Я погрузила весь дворец в непроводный сон. Они проснутся только, когда мы с тобой убежим отсюда. Вместе. Убежим? Куда убежим? Догонять твой пропавший замок. Мой замок? Кто украл мой замок? Тарабас. Он везет его в твои владения, надеется спасти. Но ничего у него не выйдет, потому что нет в нем необходимой злости. А ты можешь вернуть ему силу. Только ты. Одним поцелуем. Понятно? Ведь это уже было в прошлом. Теперь ты должна возвратить ему былую власть. Нет, не хочу. Убирайся, я этого не сделаю никогда. Нет, сделаешь, потому что я тебе приказываю. Посмотри мне в глаза. Кто ты? Нет, ты не черная ведьма. Я Даркин. Он вселился в меня. Уходи. Прочь отсюда. Ты покоришься мне. Моя воля сильнее твоей. Не упорствуй, Фантадивина. Я Даркин. Отныне я твой повелитель. Ты обязана мне повиноваться. Ты поцелуешь его, разбудишь в нем зверя, и он тебя сожрет. Вот тогда-то Тарабасу уже некуда будет деться. После такого злодейства он не сможет вернуться на путь добра. Он станет еще свирепее прежнего. И мир будет вновь трепетать перед властелином тьмы. А я на старости лет верну себе сына. Вон он скачет. Догони его, скажи, что полюбила, и сорви с его губ поцелуй. Слышишь, Фантадивина, страстный поцелуй. Ну давай же, вперед. И не вздумай бежать от меня. Ты всецело в моей власти. Скачи же, верни мне сына. Торопись. Поцелуй его, Фантадивина. Ты должна его поцеловать. Только ты можешь возродить в нем злодея. Довольно одного поцелуя. Тарабас! Постой! Подожди, это же я. Фантадивина. Почему ты уехал, ничего не сказав? Я бы вернулся за вами. Но как тебе удалось бежать? Ты лучше спроси меня, зачем? Я бежала не ради Рамуальда и не ради замка, а ради тебя. Ты о чем? Я не понимаю. Я всю ночь думала. Нельзя жить одними воспоминаниями. Я не хочу разрушать то, чего добилась таким трудом. Если ты убьешь Даркина, я верну себе замок, но тебя я навсегда потеряю. И мир приобретет злого гения. А Ромуальда не подумала? А твои близкие, твой народ? Я их потеряла уже давно. В тот самый миг, когда полюбила тебя. Хотя не смела признаться в этом даже себе. Ты лжешь. Нет, зачем мне лгать? Ты какая-то странная, я тебя не узнаю. Почему же? Ты так долго добивался моей любви, а теперь, когда я тебе ответила, ты отказываешься. Я люблю тебя, Тарабас. Скажи, что это не обман, что глаза и уши мне не лгут. Поклянись, скажи, что ты не лжешь. Поцелуй меня, и все сомнения рассеются. Поцеловать. Еще раз. Но поцелуй превратит меня в зверя.
А цепей у меня нет. Тебе не нужны цепи, потому что в твоей душе больше нет зла. Откуда мне знать? Не бойся, поцелуй меня. Заставь меня забыть, что когда-то я любила другого. Ты солгала мне. Что я наделала? О, нет. Тарабас, что же я наделала? Прости меня. Это Даркин. Это он навязал мне свою волю. Прости. Даркин меня заставил с помощью магии. Я не осознавала, что делаю. А теперь он навязывает свою волю мне. Он велит мне убить тебя, Фантадивина. Нет, не надо. Нет, не убивай ее. Стой! Нет! Что ты наделал? Ты убил его! Я не для этого тебя освободила! Тарабас! Постой, подожди! Обман! Я должен был догадаться, что это чудовищный обман! Ты этого добивалась? Если ты не можешь его любить, так лучше пусть умрет. Это не я. Это Даркин. И черная ведьма. Будьте вы прокляты. Я почти заполучил его. Но не думайте, что вы его спасли. Я не отстану от вас ни на шаг. Буду преследовать вас, пока вы не вернете мне сына. Ты его не получишь. Я не получу сына, а ты не получишь свой замок. Тебе останется только твой урод, Рамуальдо. Стой, милая моя, что за шутки? Ну-ка, положи меч. Что ты сказала? Повтори. Я сказала, положи меч. Нет, до этого. Что ты сказала про Рамуальда? Этот вопрос не ко мне. Спрашивай у Даркина. Он меня использовал. Какой позор! За кого он меня принимает? Он сказал, что мне останется Рамуальда. Что он имел в виду? А ты до сих пор не поняла? Право, ты совсем глупая, Фантадивина. Твой Рамуальда все время был с тобой. Он не отходил от тебя с той минуты, как ты осмелилась явиться ко мне. Оглянись и увидишь его. Нет, он лжет. Полюбуйся на своего ненаглядного. Не оборачивайся. Иначе ты меня больше не увидишь. Рамуальда! Погоди, вернись. Рамуальдо! Значит, мне пригрезилось. Нет, это взаправду он. Даркин его изуродовал. Рамуальдо! Федор! Бедняжка Фантадивина. Бедняжка Фантадивина? Да что это со мной? Неужели мне ее жаль? Неужели я так безнадежна?
Ну вот что, я с вашего позволения удаляюсь. А то с вами я стала такой доброй, что сама себя не узнаю. Вы мне всю жизнь поломали. Рамуальдо! Федор! Прошу тебя, остановись. Рамуальдо! Пошел. Рамуальдо, не прячься. Уходи, умоляю тебя. Ради Бога, уходи. Я так долго искала тебя, а ты меня гонишь. Очень тебя прошу, уходи. Рамуальдо больше нет. Он умер. Забудь его. Как я могу тебя забыть? Как я буду жить, если тебя не будет рядом? Во мне не осталось ничего от Рамуальдо. Я другой человек. Неправда. Это твои глаза. Твой голос. Твоя улыбка, твои слезы. Я люблю тебя. Нет, замолчи. Замолчи, не надо. Если ты и правда любишь меня, уйди. Оставь меня. Мне не нужна твоя жалость. Не теряй со мной времени. Подумай о замке. До заката несколько часов. Что ты говоришь? Какая жалость? Ты думаешь, я любила в тебе только лицо? После стольких лет? Или ты меня совсем забыл? Мне тяжело, Фантадивина. Я боюсь, что моя боль стала сильнее нашей любви. Поэтому нам лучше расстаться. Не говори так. Не прикасайся ко мне, слышишь? Рамуальдо! Рамуальдо! Рамуальдо, любимый мой! Нет, нет, я не верю. Однако, Фантадивина, скоро закат, а до замка еще скакать и скакать. Надо спешить. Я не могу. У меня больше нет сил. Что значит нет сил? Как ты можешь так говорить? Ты нужна твоему народу, только ты можешь его спасти. А ты со своей любовью про все позабыла. Золотые слова. Не сдавайся, борись. Да, вы правы. Я не сдамся. Надо скакать к замку, пока не поздно. Кажется, он приходит в себя. Ему станет лучше, если он тебя увидит. Ты его очень любишь? Да. А он меня даже не замечает. Он слишком любит тебя. Но это ничего. Я хочу, чтобы он был счастлив. Пусть даже не со мной, а с тобой. Мы с ним просто друзья. Да и некогда мне думать о любви. Судьба моего королевства решится с последним лучом солнца. Прощай, Фантадивина. С друзьями не прощаюсь. До скорой встречи, Анжелика.
Фантадивина, подожди. Тарабас, ты что, с ума сошел? А твоя рана? Охрана. Ну, на это моей магии хватило. От тебя я узнал, что такое любовь. Но ее законы слишком жестоки. Все мы несчастливы в любви. Нет, нет. Столько мук, столько слез. Пусть хотя бы кто-нибудь будет счастлив. И кажется, это в моей власти. Я изменю законы любви. Кто любит, должен быть любим. Отныне пусть вся любовь будет счастливой. И пусть каждый, кто жаждет любви, получит ее. Но как ты этого добьешься? Стоит только захотеть. Начиная с сегодняшнего дня, любовь одного человека станет счастливой. Я вернусь к Анжелике. Если она будет счастлива, то и я научусь быть счастливым. Так поезжай, Тарабас. Не теряй времени. Мы скоро увидимся, Фантадивина. Скачи, спасай свой замок. Солнце тебя подождет. Бедная Фантадивина. Нашла своего Ромуальда и тот же потеряла. Ты из-за нее плачешь? Из-за нее тоже. Потому что, если ты плачешь из-за себя, то зря. Я не могу видеть твоих слез. Я хочу, чтобы ты была счастлива. Научи меня любить тебя, Анжелика. Научи меня быть счастливым. Ваши замки надо вернуть на место через 3 дня, а не позже. Вам надо спешить, потому что на закате 3-го дня они исчезнут навсегда. Вот все, что осталось у меня в жизни. Замка почти не видно. Но солнце еще не зашло. У меня в запасе есть немного времени, Даркин. Где ты? Где скрываешься? Выходи. Я знаю, ты слышишь меня. Я приняла твой вызов и победила. Верни мне то, что ты у меня отнял, Даркин. Я победила в бою со временем. Верни мне мое королевство. Ты выиграла одну битву, но не всю войну. Сними свое заклятие, Даркин. Чтобы снять мое заклятие, ты должна убить меня. Но тебе придется меня убить до захода солнца. Так не будем терять времени. Я думал повергнуть тебя одним ударом, но ты меня повергла. Тебе будет нелегко со мной справиться. У меня в запасе вечность, а у тебя нет. Солнце уже заходит. Тебе конец, Фантадивина. Теперь никто тебя не спасет.
Умри! Я не дам ему исчезнуть. Я победила тебя, Даркин. И ты должен унести с собой свое заклятие. Ты убила только часть меня. Или ты не помнишь? Нас было трое. Как же мне одной справиться с троими? А это тебе в наказание за то, что ты украл у меня сына. К тому же ты безоружна. Я и голыми руками тебя одолею. Где тебе тягаться с моей магией? Ты беззащитна, и ты совсем одна. Нет, она не одна. Спасибо, Тарабас. Еле успел. Анжелика вернулась к себе во дворец. Она подождет меня там. А я не мог бросить тебя одну. Я не могу принять такую жертву, Тарабас. Ради былой любви не стоит жертвовать собой. Да нет. Я не ради любви. А ради чего? Ты что, забыла свои же слова? Друг тот, кто всегда готов прийти на помощь и не требует ничего взамен. А мы же с тобой друзья. Сейчас тебе очень нужен друг, верно? Спасибо. Я готов сразиться с тобой последний раз, отец. Но вряд ли у тебя что-то получится. Ты не сможешь убить меня своим мечом. Только всесильный меч Даркина. Мой меч. Закаленный кровью древних богов. Меч, который умеет отделять добро от зла, счастье от боли, слезы от улыбок. Только он может меня убить. Запомни это, сын. Да и то, если меч поразит меня прямо в сердце. Только тогда все мои чары, все мои заклятия сгинут бесследно. Вот этот меч может освободить тебя, Тарабас. Но сначала ты должен добыть его. Не пятнай своих рук его кровью, не убивай его, ведь он твой отец. Хватит разговоров! Тебе уже не надо будить мою ненависть, чтобы вызвать меня на поединок. Наступай, бей, что есть силы. Ударь меня, забери меч. И перед тобой разверзнется бездна ужаса. Если ты настаиваешь, я исполню твое желание, отец. Пусть моя судьба будет ужасной. Зато ты исчезнешь с лица земли. Говоришь, этот меч может тебя убить? Прощайся с жизнью. Ты представить себе не можешь, как долго я ждал этого часа. Ну, порази меня. Сейчас погаснет последний луч солнца. Нет, не надо. Не убивай его.
Ты с ума сошла? Уйди с дороги. Солнце почти закатилось. Да, скоро стемнеет. А я еще жив. И мне не нужен меч, чтобы уничтожить вас. Прощайте. Вы угаснете вместе с этим лучом солнца. Сгинете навсегда. Нет. Сейчас оно скроется, Тарабас. Ты мог выбрать жизнь, но отказался от нее. А я привык одерживать верх. Так отвыкай. Солнце, оно еще не зашло. Тарабас! Замок! Нет! Бежим! Ну вот, Фантадивина, мы победили. Заклятие снято. Мой замок опять на месте. Все как прежде. Нет. Мое заклятие вечно. Я тебе говорил, что навсегда останусь Федором. Видишь, я не изменился. Видно, придется доживать свой век уродом. Подожди. Стой, Федор! Пропустите меня. Пропустите вашу королеву. Беги, Фантадивина, догоняй его. Ромуальдо! Мне уже не стать прежним. Никогда. Ромуальдо, где ты? Отзовись, любимый. Мы победили зло. Мы вернули наше королевство. Ромуальдо. Нет, стой. Если в самом деле меня любишь, ты уверена, что это любовь, а не жалость? Ты готова любить меня таким, какой я есть? Любимый мой, твоя внешность ничего не значит для меня. Быть может, в самом начале я полюбила тебя глазами, но потом полюбила всем сердцем. И теперь моему сердцу не нужны глаза. Я не сомневаюсь в твоем сердце, но стоит мне почувствовать твой взгляд, я содрогаюсь при мысли о том, что ты видишь. Я люблю тебя еще больше, чем прежде. Прости, Фантадивина. Я не хотел тебя испытывать, клянусь. Просто мне было так страшно потерять тебя навсегда. Хотя в глубине души я никогда не сомневался в твоей любви. Никогда.
Я знаю. Я все время чувствовала, что ты рядом. Даже в заколдованном мире, в темнице. Мы никогда не расстанемся. Никто не сможет разлучить нас. Я так счастлива. Тебе кого-то не хватает? А теперь к Анжелике. Скачи, дружище, быстрее ветра. Боюсь, мне всегда будет не хватать Федора. Да, мне тоже.